Блин, пацаны, напишите в комментариях, как пройти его. Игра, если что, находится в плеймаркете, кто пройдет, напишите в комментах. А сейчас мы вернемся. Я должен его победить. Так. Сейчас будем пытаться его пройти. Король Швейцарии. Сейчас будем в последний раз пытаться его поймать. Я знаю, как попробуем. Сейчас, подождите. Я старался. Сорян. Представляете, с Анисом как будет тяжело. На компе. Как еще на комп не подернуть? Я его сбью. Вот. Это она мне должна 4 тысячи. Бутылочку. Садим его на бутылочку. С одним хп. Я покушал что-то. Камушка, наверное. Вот. Под жопу дать. Топника. Я знаю, что в этой ситуации делать. Угарная Артемка. Ему ноги. Чувак. Бутылочка. Что у нас столик? Уриэль. Что у нас такая? Бубили Артема. Я нашел ключ от гаражика. Скорее всего, он от гаража. Вы пытаетесь открыть. И вы хоть и с трудом, но открыли проход в гараж. Гаражик. День поднял Россию с Колин. Компьютер. Вы смотрите на системные блоки. Видите наклейку. Корея.
Вы пытаетесь перевести текст, мы перевели дословно и получили. Сделано с Северной Кореи специально для северокорейцев. Компьютер вам очень понравился. И 1 минута. Для вас это была 1 секунда. Продолжаем. Компьютер вам очень понравился. И тут же вы меняете решение на обратное. Начинается выполняться какая-то программа. Если вы что-то слышали, не обращайте внимания, продолжаем дальше. Там у нас что-то пишет на северокорейском. Вы перестаете чувствовать свои ноги. Теперь вы смотрите на монитор и догадываетесь, что вы телепортируетесь. О нет, Саня. Ты. Саня. Опасный пот. Приветствую, король старый. Питер. Меня убить? Да ты зря пришел. Я на тебя все равно бы напал. И убили бы в конце. То ты решил получить смерть раньше. Интересно. А теперь я тебе вот что скажу. Иди нахер, Швейцарий. Ты. Ненавижу я игру. Ненавижу эту. Саня, ты сдохнешь. Мы это читать не будем. Я понял. Саня. Фак. А у меня такая сейчас идея. Соня, тихо. А я думаю на этом заканчивать. Сорян, братаны. На этом 1 серия закончилась. Я буду подготавливаться и победить это скелетное дерьмо. Ну что, пацаны, погнали нафиг. До свидания. С вами был Тритон. Удачного времени в школе и ютуба удачного. Всего вам удачного. До свидания. С вами был Тритон. Пока.